Почему после замены сцепления в автомобиле возникают посторонние звуки и стуки при нажатии педали сцепления, при переключении передач? Друзья, приветствую вас на канале Авторакурс. Этот вопрос задал подписчик моего канала с никнеймом Магомед Крамко 777. Читаю его вопрос. Доброго дня. У меня B5 1996 года, 1.8 турбо, мотор АЕБ. Я купил двухмассовый маховик и заменил. Поставил новую корзину, диск и выжимной подшипник. После замены проехал 1000 километров и заметил какие-то мелкие стуки. После нажатия сцепления пропадает, но когда снимал коробку, случайно задел главный цилиндр и жидкость вылилась. Я обратно собрал главный цилиндр и прокачал, как обычно. Может, я допустил ошибку при прокачке? Можете подсказать? Друзья, вы также можете подписаться на мой канал и задать свой вопрос в комментариях. Если бы вы неправильно прокачали цилиндр сцепления, то вы бы это заметили сразу. То есть педаль сцепления была бы мягкой. И, возможно, при переключении передач были бы затруднения, то есть, возможно, возникал хруст в районе коробки переключения передач. Есть вероятность того, что изношена вилка. Но, скорее всего, вы что-то, наверное, не так собрали, потому что говорите, что пропадает именно шум при нажатии педали сцепления. В любом случае, чтобы это точно диагностировать, надо снять, к сожалению, коробку переключения передач, и тогда уже можно выявить наверняка проблему. Когда я менял на своем автомобиле двухмассовый маховик и комплект сцепления, у меня также возникла похожая проблема. Как-то при прокачивании цилиндра сцепления он у меня сразу же потек. И я решил не рисковать, хотя была возможность купить ремкомплект цилиндра сцепления, перебрать его, поставить обратно. Но я решил так не делать, потому что, возможно, там, к примеру, износ уже был в поршнях там или в цилиндре, я не помню, может, были какие-то задиры. В общем, я решил не рисковать. Что еще может быть в этой ситуации? Это, конечно, уже более печально. Это бракованный двухмассовый маховик. Да, к сожалению, бывает и такое. Двухмассовый маховик стоит денег, и поэтому его часто подделывают. И нередки случаи, когда после замены двухмассового маховика стуки никуда не уходят, или наоборот даже еще хуже становится. Бывало и такое. Поэтому, ну, к сожалению, в любом случае надо снимать коробку, если проблема не уйдет. Хотя бывает и такое. Если видео было полезно, подписывайтесь на канал, обязательно пишите ваши комментарии, ставьте лайки. Всем пока!